Привет, народ. Пока есть время, немного сейчас подлечим. Патриот, то есть пошел скрип со стороны задней двери. Вот. Но я понимаю, что это не дверь скрипит, а там на кузове есть чтобы с кузов, при аварии с кузов не спрыгивал с рамы. То есть там какая-то такая для безопасности штука. Она у многих скрипит. Сейчас подлечим ее. Вот у нас лекарство. Как вылечить? Вот у нас получается. Спустимся. Оп. Вот у нас один стоит сверчок в Патриоте. Ага, вот. И вот он второй, просто плохо видно. Сейчас мы их подлечим прям по-быстренькому. Ну вот, помазали как бы. Я думаю, сейчас вся эта проблема уйдет.